ночь на 23 мая в российском Белгороде прогремел взрыв, сообщает российская СМИ СОТА. Прилет произошел по зданию Федеральной службы безопасности РФ. Издание опубликовало фотографии и видео дыма, поднимающегося над городом. В Белгороде прилет в здание ФСБ. Из заведенного в городе режима контртеррористической операции любые публикации без ссылки на официальные источники сейчас в регионе запрещены. Удар по зданию ФСБ в Белгороде подтвердили российские пропагандисты с канала МЭШ. Канал также написал, что целями атаки было не только здание ФСБ, но и отдел Министерства внутренних дел РФ. ВСУ атаковали здание ФСБ по Белгородской области. На крышу сбросили самодельное взрывное устройство с дрона. Также дрон мог атаковать здание МВД, находящееся рядом. Предварительно пострадавших нет. Перекрыты ближайшие улицы – Князя Трубецкого, Преображенская, Николая Чумичева и Проспект Славы в центре Белгорода. Подпишись на канал, поставь лайк, жми на колокольчик, напиши свой комментарий. По мнению белгородского губернатора Вячеслава Гладкова, в столице региона ничего не произошло. Он сообщает лишь об атаках беспилотников в населенном пункте Райворне и поселке Борисовка. Обошлось без пострадавших. По ситуации в Гайвернском округе продолжается зачистка территории Министерством обороны совместно с силовыми структурами. Но возвращаться пока в свои дома не стоит. Я сейчас обращаюсь к жителям Грайвернского округа которые, спасибо им большое, временно покинули свои дома. Мы сразу сообщим, и я сообщу в своих соцсетях, и главы местных самоуправлений проведут информацию, когда будет безопасно. С утра на телеграм-канале «Легион» «Свобода России» появилось сообщение от русских добровольцев, которые воюют за Украину. В данный момент они находятся на территории Белгородской области и выполняют военное задание. Доброе утро всем, кроме путинских пособников. Мы встретили рассвет на освобожденной территории и двигаемся дальше. За Россию, за свободу. Мы не дождались сладких подарков от российской оппозиции, поэтому сделали себе подарок сами. БТР-82А, например. БТР-82А. ФСБ Российской Федерации.